На самом деле история меня как активиста она началась пять лет назад. И, конечно, большой отпечаток в этом на, наложили именно военные действия, потому что мое последнее присутствие в городе Донецке оно было в день освобождения города Славянска. И так случилось, что мне Пришлось увидеть собственными глазами, как свобода людей теряется. Это остановки на блокпостах, поднимите руки вверх, предъявите ваши паспорта. Причем люди абсолютно непонятны мне наружности, которые не имеют никаких полномочий на это. И я понимаю, что вот моя свобода она протекла сквозь пальцы. То есть я не могу ее ни пощупать, ни ощутить. Я поняла, что я крайне не защищена. И очень долгое время я вернулась в родной город Дорецк. Тогда это еще был город Зрежинск, и очень э, таила такую надежду, что вот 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 с дня на день, вот вот с дня на день наш город освободят, и этот вот вот этот период ожидания он дал как это необратимые точки невозврата были внутренние произошли, когда ты понимаешь, что то, что произошло, оно, на, ну, ответственность на этом каждому из нас, что э, то, что происходит, ну Нужно как-то, каким-то образом менять. Потом было освобождение города, оно было очень эмоционально тяжелым. И эти украинские танки, которые с подсунухами едут по городу, это несравнимые ощущения, когда ты... Свободы не было, и свободу подарили. Это... Ну, яркое ощущение, которое ты никогда не забудешь. И ты каждый раз возвращаешься в это и вспоминаешь, я вот для этого иду, за этим я, поэтому я активист, поэтому такая должна быть гражданская позиция. Спустя время, в 2016 году, <как> мы с активистами поехали в город Покровск на фестиваль «Скрину в Украину». Для нас это, конечно, была несбыточная мечта. Мы увидели столько локаций, все так колоритно, все красиво, группы, музыка, сцена. Для нашего города это даже до, до военного времени было просто сказкой. И вот с этого момента — да, я хочу, да, я буду в этом фестивале. И потом, через какое-то время, выплывает анкета в Фейсбуке о том, что хотите ли вы стать организатором. Да, я хочу. Я заполнила анкету и предоставилась такая возможность поучаствовать команде организаторов, и это было, хотя это организовывалось в краткие сроки, но это было что-то невероятное, когда ты вот в бешеном ритме 24 часа в день, да, в круглые сутки, ты Видишь, люди горят, они бегают, организовывают концерт. Ты стоишь на сцене, тебя благодарят за организаторы. И все в этом что-то такое было заряжающее, что вот замотивировало еще на, на какое-то ну, на время. И до сих пор уже три года я явля, являюсь так в этом году. Просто помогаю своей городской команде организовывать фестиваль. А в прошлых годах была организатором. И я поняла, что да, это сложно, но нет ничего невозможного для человека, который готов предлагать что-то новое, работающее и что-то интересное, что в корне может изменить ситуацию закореневшую, да, там. Но в этом в основе всего лежали простые вещи, такая как честность, например, когда ты идешь к чиновнику и честно говоришь, я хочу вот такого-такого, и мне взамен ничего от вас не нужно, я просто хочу, чтобы у меня была возможность, там, например, написать петицию или еще что-то. И да, это сработало не быстро, не за один день, не за два дня, не за три дня, но это дало понять, что Изменения это процесс. И не процесс ни одного дня. Фестиваль это то, та точка, которая смогла сделать еще шире тех людей, которые идут с нами в этом городе, в одном направлении. Райцкий, я вас люблю!